В старом зале над Михайловской и Невским, где когда-то мы сидели, то втроем, то впятером, мне сегодня в темный полдень поболтать и выпить не с кем. Так и надо, и по сути, по делам. Ибо что имел, развеял, погубил, спустил на рынке даже первую зазнобу, даже лучшую слезу. И пришел сюда однажды и подумал по старинке: все успею, все сумею, все забуду, все снесу. Но не тут-то было. В старом зале сняты люстры, перемешана посуда, передвинуты столы. Потому-то в старом зале и не страшно, и не грустно, просто здесь в провалах цвета слишком пристальные углы. И из них глядит такое, что забыть не удается, лучший друг и прошлый праздник, и неверная жена. Может быть, сегодня это наконец-то разобьется, и в такой вот темный полдень будет жизнь разрешена. О, вы все тогда вернитесь, сядьте рядом, дайте слово никогда меня не бросить и уже не обмануть. Боже мой, какая осень, наконец, какая просить, что сегодня ночью делать, как мне вам в глаза взглянуть? Этот раз последний точно, я сюда ни разу больше, что оставил, то оставил, кто хотел, меня убил. Вот я все, я старый, страшен, только никому не должен. Все, что было, все же было. Было, были, был. Спасибо.